Здравствуйте, это новости с Анжеликой Миржоевой. Смотрите в этом выпуске. Правовой ликбез в Магайсе обсудили меры по профилактике нарушений общественного порядка и преступлений в молодежной среде. Как исполняются поручения главы региона? Обеспечены ли прихожане мечетей водой и финиками? Ура! Каникулы. Детский лагерь в Армхи открыл сезон летнего отдыха. Чем порадует детей в этом году? Случай самовольной акции, когда молодые люди произвели погромы торговых точек, осуществляющие продажу спиртных напитков, обсудил Юнусбек Евкуров на совещании с представителями правоохранительных органов и нарушителями. Глава Ингушетии поручил главам администрации провести встречи с родителями участников беспорядков. Хусен Гагиев с подробностями. Самовольная акция молодежи затронула торговые точки продажи как легальной, так и нелегальной алкогольной продукции. В ходе беспорядков было задержано порядка 20 человек. Из них 6 молодых ребят были привлечены к административной ответственности за оказание сопротивления сотрудникам полиции. Об этом рассказал заместитель министра внутренних дел по Ингушетии Амир Султыгов. По факту совершения противоправных действий было возбуждено ведется расследование 5 уголовных дел по статье 167, это умышленное уничтожение чужого имущества, и по статье 213 Уголовного кодекса Российской Федерации, это хулиганство, то есть грубое нарушение общественного порядка, выражающее явное неуважение к обществу. Примечательно, что многие из молодых людей ранее вообще не имели проблемы с законом, хотя и не сказать, что здесь они оказались в ненужное время и в ненужном месте, а скорее всего были втянуты организаторами погромов. Юнусбек Евкуров осудил действия молодых людей, которые пошли на поводу у провокаторов, и подчеркнул, что выявлением незаконной продажи алкогольной продукции и наркотических средств должны заниматься правоохранительные органы. Не вам определять судьбу тех, кто продает, не продает. Сколько мы за неделю изымаем, уничтожаем и все остальное. Вы просто удивитесь этому. И дико растущую коноплю находят там, и паленую водку находят, и непаленую водку находят, и наркоманов находят. Руководитель региона отметил, что сейчас необходимо выявить тех, кто толкает молодежь на подобные необдуманные поступки и делает их соучастниками преступления. Если вы думаете, что в один день все прекратится, глубоко ошибаетесь. А вам, если вы хотите бороться с этим злом, не бороться с непосредственно водкой, с водкой там есть кому бороться, а вам надо в своей среде бороться, чтобы вы сами не стали ни наркоманами, ни алкоголиками, ни плохими людьми. Своих детей воспитывать. Не методом меча, а профилактикой. Глава Ингушетии поручил главам администрации провести встречи с родителями участников беспорядков и объяснить им, что подобные необдуманные действия их детей могут в дальнейшем привести к негативным последствиям. Хотя бы, по крайней мере, Хуан В конце беседы глава региона посоветовал молодым людям направить свою энергию в правильное русло, думать в первую очередь об учебе, семье и работе. Хусен Гагиев, Юсуп Ханиев, Юнус Цичоев. Новости 24. Юнусбек Евкуров побывал в гостях у имама сельского поселения Яндари Микаила Даурбекова. Глава региона был приглашен на вечернюю трапезу в связи с окончанием очередного дня поста священного месяца Рамадан. В религиозном мероприятии приняли участие председатель Духовного центра мусульман Ингушетии Иса Хаджи Хамхоев, известные в республике богословы, представители духовенства, религиозные деятели. Собравшиеся говорили о важности соблюдения поста, об укреплении национального единства, братских отношений, о необходимости духовного очищения и стремления к милости Всевышнего. С появлением первой звезды собравшиеся сделали коллективную молитву и совершили разговение. Все ли готово к ифтару? Первый заместитель руководителя администрации главы Ингушетии проехал с инспекцией по мечетям республики, чтобы проверить, как исполняются поручения главы региона. Напомню, в начале священного месяца Рамадан Юнусбек Евкуров поручил бесперебойно обеспечить все мечети питьевой водой и финиками для ифтара. Магомед Асканов с подробностями. Срок годности на пробке, так? 25 марта 2015 год.
Это, видимо, произведено. Проверяющих интересует не просто наличие в мечети фиников и воды. Они тщательно проверяют сроки их годности. А то, что здесь есть все необходимое для разговения, Хас Магомеду Нальгиеву подтверждает и смотрящий за мечетью. Сулумбек отвечает за чистоту и порядок в новом комплексе для прихожан и говорит, что такого внимания со стороны властей во времена своей молодости он не помнит. Вода есть, хурма есть, пожалуйста, да. В любое время дверь открыта здесь, днем и ночью. Хоть молодой ты, хоть в любом состоянии мы не отказываемся. Пожалуйста, заходите. По словам Сулумбека, удачное расположение у дороги привлекает в эту мечеть на молитву всех мусульман, кто прибывает в республику. Следующая мечеть расположена в Альтиево, и в момент нашего приезда там никого не оказалось. Но Хас Магомед Нальгиев решил сам проверить наличие продуктов для ифтара. Оказалось, что воды в мечети хватает. А вот о недостатке фиников пришлось сообщить главе администрации Назрани, который пообещал обеспечить мечеть всем необходимым для разговения. داق على خان اشتهنا حكي واجهن حي شهر شي واجه يرتش كمسنا زيلا هنيا هنا مقدس هنا تحجيجي هتسوز وي توسوس وس حاجه عندي. Во дворе старой мечети в Барсуках сидят прихожане, читают Коран, совершают намаз и вспоминают Всевышнего. Один из них, показывая местные запасы для ифтара, говорит, что ни одного дня в их мечети не прошло без фиников и воды. И вот после азана в центральной мечети Назрани приходит время провести разговение. Это благое дело, когда люди жертвуют хотя бы часть своего имущества для разговения. Как пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал, пожертвуйте хотя бы половиной финика. Это будет для вас как большой наградой в судный день. Люди же ощущают заботу о себе. Глава же должен заботиться о всех людях нашей республики, он же отвечает. Поэтому он хочет сделать такую приятное людям, чтобы они, хотя это немного там, конечно, но хоть немного, чтобы люди ощутили, чтобы им было приятно, что о них заботятся, что о них думают, что они нужны этой республике. Поэтому это очень важно. Такие мероприятия с обеспечением прихожан мечети финиками и водой продлятся до конца священного месяца Рамадан, а за их исполнением будут ежедневно следить главы местных администраций. Магомед Асканов, Рахман Цуров. Новости 24. О завершении законопроекта по приданию сельскому поселению Орджоникидзевское статуса городского поселения говорили сегодня на встрече главы республики со спикером Народного собрания. Мухарбек Дикажев рассказал, что народные избранники провели внеочередное заседание по этому поводу. Спикер подчеркнул, что несмотря на парламентские летние каникулы, депутаты будут работать по обращениям граждан и примут участие в региональной конференции политических партий. Глава региона акцентировал внимание на согласовании закона еще до его утверждения с прокуратурой Ингушетии и приведения в норму в соответствии с федеральным законодательством. Свой профессиональный праздник сегодня отмечают сотрудники госавтоинспекции. Юнусбек Евкуров в лице начальника ингушского ГИБДД Алаудина Накастхоева поздравил весь коллектив правоохранителей. Юнусбек Евкуров отметил положительную динамику по всем показателям и добавил, что в будущем нужно стремиться к безупречной работе. На встрече также подвели итоги работы ведомства за первое полугодие этого года. Алихан Накастхоев сообщил, что за этот период в регионе зарегистрировано 80 дорожно-транспортных происшествий, в результате которых 34 человека погибли, 145 получили ранения различной степени тяжести. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года наблюдается значительное снижение всех показателей. По сравнению с аналогичным периодом 2014 года у нас произошло снижение по всем показателям. По количеству ДТП на 24%, по погибшим на 21% и по раненым на 16%. Ситуация с детским дорожно-транспортным происшествием, если сравнить с аналогичным периодом прошлого года, идет огромное снижение. За первое полугодие идет снижение по количеству ДТП на 50%, по количеству раненых на 300%, погибших на 300% и раненых на 33,3%. То есть за первое полугодие у нас погибших детей нет, к счастью. Лето для детей – пора долгожданных каникул, веселья и развлечений. Сделать детский отдых незабываемым и помочь ребятам набраться новых впечатлений. Такой целью задались воспитатели детского лагеря Локарамхи. Один день с отдыхающими провела Хадия Адельбиева.
Для детей любого возраста путевка в детский лагерь – это шанс проявить свою самостоятельность, стать чуть-чуть взрослее. Джамбулат Евлоев в Джайрахе впервые и признается, что такой красоты он еще не видел. Но еще больше, чем горной природе, Джамбулат рад новым знакомствам. Теперь список его друзей стал намного шире. Занимаемся очень многим. Мы здесь футбол занимаемся, волейбол, бадминтон. У нас много разных игр есть. Сейчас недавно принесли мячи. Играем мяч. Прыгаем скакалки. Устраиваем лезгинки. Нам здесь очень нравится. А еще? Организаторы хорошие. Да, воспитатели очень хорошие. Всего за год лагерь Арамхи принимает 6 потоков отдыхающих, по 200 детей в каждом. На днях сюда приехала очередная группа ребятишек из Сунжинского района. Сразу по приезду плановый медосмотр. Вчера они прошли пропускник по выявлению контактных инфекций, кожных заболеваний, чтобы не проскочили в лагерь. Сегодня я уже осматриваю более детально, конечно, на предмет и тех же контактных инфекций, потому что контроль нужен, естественно. Первым делом у ребят измерят рост и вес. По окончанию смены замеры повторят и выяснят, насколько успешными оказались старания воспитателей и поваров летнего лагеря. Ну а теперь знакомство с новым домом, где сунжинцам предстоит провести 2 незабываемые недели озорства и веселья. К их услугам уютные комнаты, игровая и танцевальные площадки, большая столовая, бассейн и, самое главное, чистый горный воздух и настоящий музей под открытым небом. Детский лагерь Арамхи уже 4-й год открывает свои двери. За сезон здесь отдыхают более 1000 детей из всех районов республики. Именно тут ребята действительно знакомятся с историей нашего народа и родовых башен, которые раньше видели только на картинках. А походы и экскурсии по сосновому бору и горной местности – излюбленные развлечения у ребят. Здесь их ждут самые неожиданные находки. Я нашла землянику. Одними экскурсиями сыт не будешь, поэтому после прогулки по горам дети отправляются в столовую, где их ждет горячий обед. Предусмотрено 5-разовое питание – завтрак, обед, полдник и ужин. А для тех, кто перед сном любит побаловать себя каким-нибудь лакомством, придумали и поздний ужин. Рацион здесь разнообразный, а главное – питательный. Горные продукты, мясо местное, молоко местное, все местное. И стараемся мы, чтобы для наших детей было вкусно, чтобы им понравилось. В лагере работают 14 педагогов-воспитателей, которые находят время не только развлекать, но и воспитывать отдыхающих. Наши дети мудры не по годам, признаются воспитатели. Они интересуются и задают много вопросов. А для любителей интеллектуальных игр организаторы придумали новые конкурсы. Погоня за словом, мы ее так назвали, сами придумали, как Форт Боярд же есть такая игра, да, вот как бы похожая на это, только немножко по-другому. Мы, значит, что делаем? В помещении ни в коем случае нельзя прятать эти буквы, как бы слово составляем, примерно от слова «лето», да, ну, можно подлиннее еще лучше. И я их прячу, вот эти буквы, пока они, например, раз пошли на обед, в это время я прячу буквы, на дереве завяжу, там чуть-чуть покопаю, там закопаю где-нибудь, там раз, и говорю: дети, в помещениях не ищем, все находится на улице. И они начинают бегать, искать, это я все озвучиваю. После такого отдыха родители ребятишек могут быть уверены. Их дети увезут с собой из Джайраха много приятных воспоминаний, найдут новых друзей и наберутся сил для успешной учебы. Хадия Дельбиева, Мухаммед Миржоев, Новости 24. Это были все новости к этому часу. В студии была Анжелика Миржоева. Хорошего завершения дня и приятных выходных. До свидания.